Добрый день. Спасибо большое, что все здесь собрались, что вы обратили внимание на нашу инициативу «Гидни податки», которая стартует сегодня с нашей пресс-конференции. Для нас очень важна совместная работа с журналистами и постоянное освещение вами нашей инициативы. Я хочу начать нашу пресс-конференцию с нескольких простых вопросов. Как вы отдохнули в прошлом году? Сколько раз ездили и куда вы отдыхать? Какие подарки дарили своим близким на Новый год? Это нужно, чтобы понимать важность вопроса, который необходимо решать сегодня. Потому что налоговая система, благоприятный инвестиционный климат – ключевые аспекты роста экономики. И все это отображается на нашем с вами личном кармане. Ни для кого не секрет, что экономика Украины находится на грани полного краха на сегодняшний день. Стратегия Кабинета министра взять очередной кредит у МВФ, частью взятого кредита рассчитаться по процентам за уже накопленные долги, Остаток проесть или украсть. Такая стратегия ведет исключительно к геометрическому росту долгов перед кредиторами, что выгодно только последним, но никак не нам с вами, не украинцам. Рассчитывая за, рассчитывая за это первое время чумы, будем мы, будут наши дети, будут наши внуки. Если все это, весь этот происходящий ужас не остановить уже сегодня. Пока еще у нас есть шанс это остановить катастрофа в экономике вовсе не потому, что война с Путиным, вовсе не потому, что Путин строит свои козни. Там, посмотрим на сегодняшний день на Израиль. Там такая же война, и тоже Путин туда имеет достаточно серьезное отношение. Гораздо страшнее на сегодняшний день внутренний враг, нежели внешний, тот враг, которого собственными руками мы привели на сегодняшний день к власти. Войну выигрывает тот, чьи дети будут жить лучше, говорят. С таким правительством и подросты тех, кто сегодня у руля находится в Украине, нашим детям не светит ни житы по новому, ни с достоинством и гордостью говорить о победе Украины. Как говорят, что с такими друзьями и врагов не нужно. Комитет министров не желает развивать экономику, не желает обращать внимание и слышать людей. Под Парлам... наши парламентарии депутаты не борются за своих избирателей. Президент не в состоянии угомонить преступный разгул своих политических оппонентов и также своих друзей. Каждый пытается сохранить только свое место, только свое кресло, идя на преступный сговор, загоняя нас в нищету и рабство. Конец прошлого года увенчался традиционным ночным принятием бюджета, антисоциального бюджета, правками к налоговому кодексу, псевдореформы Министерства финансов и Кабинета министров. Весь этот цирк абсурда был продавлен кредиторами исключительно в собственных их целях. Весь прошлый год, да и последние 20 лет нам вешают лапшу на уши про кардинальную налоговую реформу, Кормили завтраками про внесение необходимых правок во втором чтении, в третьем чтении, в пятидесятом чтении. Нам врали депутаты о том, что они не будут голосовать за данный ганебный бюджет, о том, что они не будут голосовать за Минфиновские поправки в налоговый кодекс наврали, как обычно. Кабинет министров якобы ругался с Комитетом Верховной Рады постоянно. Бизнес и экспертные сообщества доносили здравые мысли до обоих. А результат, как обычно, оказался тот же. Был, была договоренность, были договорники и все проголосовали фактически за то, что клятвенно обещали не голосовать проголосовали за деньги, за преференции и просто под давлением. Поэтому мы приняли решение, взяли инициативу в свои руки. Пока депутаты отдыхали, мы объединили все лучшие наработки, которые родились в ходе прошлого года в дискуссии между бизнес-сообществами и экспертным пулом. Понимая пожелания и риски налогоплательщиков, всех групп налогоплательщиков, мы собрали и объединили все это в один законопроект в одну общенациональную идею, в одно движение ⁇ Идные податки ⁇ Его уже предварительно поддержали некоторые депутаты, с которыми мы общались. Мы продолжаем переговоры и с другими группами депутатов, конечно, которые не голосовали фактически за ганебный бюджет и за те изменения в налоговом кодексе, которые дал Минфин в конце года. И думаем, что в ближайшее время, в ближайшие дни будет внесен этот законопроект в Раду и начнется конструктивный диалог налогоплательщиков и государства реформу налогообложения необходимо было проводить еще вчера. Мы теряем драгоценное время, которое у нас, которого у нас нет фактически. Нам надо ее ждать, рассчитывать на милосердие кредиторов. Ожидание — это потеря времени, а потеря времени — это утрата потенциала каждого из нас и Украины в целом. Ведь помимо привычных проблем взаимоотношений налогоплательщика с государством, мы столкнулись с новой бедой, пришедшей к нам в Украину, связанной с аннексией части ее территории, Крыма и войной на Востоке. Мало кто говорит о том, что война и аннексия с точки зрения экономики ⁇ это не только колоссальные убытки, которые несет Украина сегодня, но и перераспределение финансов, связанное со временно перемещенными гражданами, с переселенцами с Востока и Крыма. С одной стороны, части среднего и малого бизнеса всеми праведными и неправедными путями и способами удалось вытащить часть капитала с неподконтрольных территорий Украины. И они стоят перед большим выбором ⁇ начать жизнь по-новому, начать вкладывать в Украину. Деньги те, которые у них остались, или все-таки начать развивать свой бизнес в других, более развитых и более адаптированных для нормального бизнеса странах, таких как Чехия, Польша, Белоруссия. И, к сожалению, в большинстве эти решения принимаются не в пользу Украины, а принимаются в пользу начинать бизнес в других странах. С другой стороны, большая часть переселенцев, которые не имеют денег вкладывать и инвестировать в какие-то собственные бизнес, ищут работу. В это же время правительство факти фактически нещадно уничтожает малый и средний бизнес, кладя крест на так называемом внутреннем инвесторе. Где рабочие места? Государство полностью отстранилось от решения этой проблемы. Работают переселенцы, ищут обычно в частном секторе и находят. То же самое касается и реабилитации, и рационализации бойцов АТО и их семей. Накануне Дня Соборности Украины хотелось бы также проговорить вопрос о возврате аннексированного Крыма. Не секрет, что вести бизнес на территории аннексированного Крыма фактически на сегодняшний день невозможно. Хотя и на материковой части Украины, к сожалению, невозможно также практически вести бизнес благодаря реформам, которые проводит Яценюка и Ерейска. Поэтому создание благоприятного климата для ведения бизнеса также одно из важнейших аспектов возвращения аннексированной территории Крыма у нас теперь стоит, перед нами стоит колоссальная задача доказать крымчанам, что каждому, кто влюблен в Путина и Кремль, доказать, что им надо возвращаться в правовое поле Украины не потому, что в России плохо, а потому, что у нас хорошо. Именно для этого мы создаем эту нашу инициативу. Кардинальные изменения налогообложения которые мы назвали гидные податки, потому что гидные податки – это гидное життя.